О, Серег, а ты чё? Где ты нерв взял? Где? Муженек твой ненаглядный у меня на работе забыл. А чё ты, Серега? Он у тебя на работе был. Что, опять баньку заказывал, а? Парился и мне ничего не сказал. Нифига не угадала. Он с этой штукой ко мне на работу приезжал. Меня туда уволили. Да ну! Как, чтобы уволили? Ты ж еле устроился на эту работу. Ну, гадкий, я же ему сказала тебя не трогать. Ты посмотри. Такая ему Каличу вообще пофигу. Он на все, что угодно готов. Я кучу денег долгов отдал. О, он приехал, меня хотел расстрелять и все там поломать. Разберись с ним, разберись. У тебя хоть на работе все в порядке после него. Я-то ему устрою. Ох, получит у меня. Ну, жди, только вернись, мой милый. Я уже его кроссовки увидел в этом. О, молодец, нерв принес. Какие люди! А мне такой разговор к тебе важный. О, а ты что дома? А я предлагаю виновных надо наказывать. Ну что, милый, может разобраться с тобой, а? Конечно. Ты чё? Я к нему за это приставку забрать хотел. Ты чё? Он, между прочим, приставку стырил у Валых и продал ее. Ага, так я тебе и поверил, опять врешь. Беги! Что, не нравится, да? Чё? А? Нервная с утра. Блин. Получай! Так тебе и надо! Все, давай успокаивайся, не буду его трогать больше. Нужен он мне. Долг отдал и все. Песку должен только откупить еще. Какую песку, Чертилы, помнит же. Ой, ну ладно, Вот, хватит тебе? На себе песку, купи себе 2, понял? Нищеброд. Откуда бабла столько, я не понял. О! Слышь, борода, ты грибы любишь собирать? А, грибы? Каждую осень, каждое лето. Иногда и по весне у себя в Мухосранске регулярно собирал. Тут, говорят, летние уже пошли. Могу поспорить, хуже меня будешь собирать. Давай-ка в лес рванем. Говно вопрос. Давай на 200 баксов забьемся, что я больше тебя грибов насобираю. Ну да, бабло у тебя есть. Можно и забить, давай. Ща, подожди. Ну чё, погнали в лесок. Ну погнали, покажешь свой лес. Ща. Чтоб ты меня вообще не узнал. Погнали. Слушай, тут вообще говорят, в нашем лесу нечисть всякая водится. Ну ты ж, наверное, не веришь во все это, а? Детский сад какой-то придумал. Сейчас скажи, зомби в вашем лесу водятся. Насмешил. Да, так и говорят. Зомби водятся. Клоуны-убийцы. Кстати, зомби мы с малыми годик назад сами видели. Еле ноги унесли. И ты сам смотри, чтобы в сапогах у тебя влажно не стало. Ну, пугает он. Ну, едет, руки дрожат. Ну, смотри, я тебя предупредил, что люди говорят, я тебе сказал. Ну, че, смотри, вон, сосны молодые. Давай, можно разделиться. Смотри,
Давай, а что друг за другом ходить-то? Ну, а то ходим, топчем. Ты насобираешь тут моих грибов. Хорошо, иди. Если что, кричи. Я где-то рядом буду. Заблудишься, сам кричи, ауюшки. Че, свалил, да? Сейчас я тебя устрою. Слушай, надо еще попытаться у него бабки его забрать. Кукушка, сколько лысой бороде жить осталось, а? Сейчас от страха коней двинь. О, блин, топора забыл, надо какую-нибудь дубину взять. Так, чтобы у него, как он там выразился, сапоги мокрые стали, да? Еще сейчас найду. Ну как, а? Ребята, кто думает, сейчас натрухает, а? Обязательно лайк поставьте. Что это было? Что это? Куда спрятаться? Блин, что за хрень? Да ну нафиг! Отлично. Нашел чем отбиваться бабками. Ну все, финальный аккорд. Капстец! Это что было, блин? Отлично, забежал куда надо, в бункер. Пойду добью его. Сойдет! Хоть бы не нашел, блин. А я ж сумку выкинул, там все деньги. Ё-моё. Капец. Надо Оксанке звонить, блин, что за фигня у них тут? Связи нету. Капец. Все, попал. Я думаю, он уже там натрухал. Можно сваливать. Еще какие-то ключи. Ё-моё, где этот рюкзак мой, а? Ой,